Уважаемые участники восьмой международной олимпиады по программированию КПО 2013. Сегодня заключительный день нашей олимпиады, и мы бы хотели подвести итоги этой почти юбилейной олимпиады. Юбилейный по количеству участников. 100 зарегистрировалось, 95 прибыло. Это очень хороший результат для нас. Но перед тем, как прийти к награждению, абсолютно заключительной части, я бы выразить и передать вам всем участникам большой привет и пожелания от нашего ректора, от урок, от нашего ректора и вообще от нашего Киевского политического института. Большой вам всем привет! что интрига, связанная с определением победителя, остается на последнем дню. Я до сих пор не знаю, кто же окончательный победитель, потому что в здоровье, строге строго решили не раскрывает этот а тайм, пока мы не дадим слово, чтобы информация не пососилась раньше времени. Но это позволяет нам одновременно с этим более объективно с вами пообщаться. Неделя предела незаметно. Я думаю, что ваше участие в мозговой шуме во время решения ваших задач, естественно, вложил определенный отпечатку на вашу самостоятельность решения. А Одновременно с этим мы считаем, что ваше пребывание в Киеве, в Украине и все политические институты тоже должны свой отпечаток на ваши мысли и на ваши отношения к этой жизни и к этой ребят. Мы всегда прислушиваемся к хорошему и стараемся это хорошо реализовать. Каждый год от участников Олимпиады, тренеров поступают к нам хорошие и прекрасные предложения. В этом году мы тоже их ждем. Ждем для того, чтобы в следующем году еще лучше повесить волонтериал, еще лучше задать ваши вопросы. И самое главное, поменять дух доказательности, дух дружбы и дух э, такого международного сотрудничества в вот программировании, в создании такого единого сообщества, программит. Наверное, правы те гуманитарии, которые говорят, что мир спасет любовь. Я считаю, что можно сувереность с собрать в мир также можно спасти и сообщество программистов, которые программируют не только виртуальные виртуальных сетях, но и в жизни самые прекрасные чувства, самое прекрасное отношение к жизни, самое прекрасное отношение к будущему, к светлому прекрасному будущему нашего человечества. На этой позитивной ноте я бы хотел пожелать успехов в этом прогнозировании, в этом прогнозировании вашей личной жизни, вашей специальности и, естественно, в вашем светлом прекрасном будущем. География нашей Олимпиады расширяется. Единственное, что остается постоянно, это место ее проведения. Место проведения мы так и оставляем ее здесь. Начинку, составляющую часть, это главная задача. Вот задачи, главная особенность Олимпиады, что эти задачи видят частично преподаватели, но в большей части это студенты и аспиранты наши. Но команды, которые участвуют в соревнованиях наших, ну, не завоевывают призовых мест пока еще. Я надеюсь, что они номинируются и в соответствующим, ближайшим каком-то будущем тоже подтянутся главным нашим победителям. Хочу вам пожелать сейчас успешного возвращения домой, успешного отдыха в летний период и, естественно, успешного начала следующего учебного года, но так, чтобы в следующем июле вы снова были здесь. Для вас следующий год – это год тренировки, год программирования хорошей жизни, год программирования позитива в этой жизни. И ждем вас в следующем году здесь у нас в Ильском политехническом институте. Всего вам доброго, самого прекрасного протяжения. этой Поздрав всем участникам. Большое, большое, большое благодарность. На этой ноте разрешите олимпиаду считать закрытой.